Всем привет, с вами Денис Учимирана. И сегодня мы находимся на объекте. Я решил показать, чем я вообще занимаюсь. Кроме того, как снимаю видео вместе с Мираной, мы делаем каминные печи. Вот. Как вот такая стройка, тут никого нету. Я решил взять Мирану с собой. Она села. Ага, вот так, молодец. Мирана уже вся испачкалась. Вся вон уже, как это залезла в цемент, в раствор. Взяла, залезла. Мирана тут все уже обшарила, оббегала. И у нас бетономешалка мешает. Вон у нас кирпич. Из него делаем камин. Внутри еще есть огнеупорный кирпич. Папа там он делает. Я ему подтаскиваю, тоже помогает делать. И Мирана нам помогает. Пойдем, Мирана, покажу вам стройку. Как я уже сказал. Вот бетономешалка мешает. Тут у нас песочек. Вода уже залита с мылом. Вон у нас мыло, шампунь. Мирана уже наверх пошла. Я еще не показал им ничего. Тут у нас кирпич на камин. Ну, вообще делали, видимо, из него дом этот. Там у нас находится вода, куда мы берем ее. Вот. Пойдемте вовнутрь. Вот тут делаем камин. Уголок, может, наполовину размер. Еще наполовину? Этот уголок. Сюда что пошел? Там. Помахай всем привет, скажи. Привет. И Раша тоже делает? Да. Что, пополам разрезать этот уголок? Да. Вот тут у нас огнеупорный кирпич. Сейчас сделаем рум-тур по этому дому. Тут, правда, ничего нет, только голые стены. Тем не менее, посмотрите, какой он большой. Тут комната. Тут и там еще комната. Там вообще снизу подвал такой здоровый. Я думаю, там тоже снизу будет комната. Ну, возможно, нет. Вон, смотри-ка. Смотрите, какие большие комнаты. Миран, смотри, не упади. Аккуратно будь. Также есть еще один этаж сверху. Сейчас пойдемте туда. Да, хорошо. Еще выше есть этаж. Давай туда. Туда. Давай. Боишься, что ли? Миран, ты же боишься? Ты же не боязливая собака. Пойдем. Туда, иди. Давай. Давай. Выше давай. Вперед. Давай. И туда. Прыжок. О, давай. Давай. Пошла. Потихонечку только. Давай. Давай еще. Хорошо, молодец. Умница, да. Если вот такие вот препятствия встречаются, и собака залазит, ну, конечно же, с вашей помощью, то обязательно ее хвалим. Молодец, Мира. Умница, Мираж. Такой, как во влоге, такой обучающий уже видеоролик. И вот тут еще много комнат. Просто тьма тут. Можем даже залезть, наверное, на саму крышу. Правда, тут нету ее пока что. Ее не сделали, просто небо голубое над нами и все. Я залез на саму крышу. Вон там вот очень высоко. Мирана уже опять к лестнице пошла. И она хочет спуститься. Ты хочешь спуститься, Миран? Ой, тут уже очень высоко.
Там у нас объездная дорога. Вот такая здесь высота. Ну, как говорится, руферем. Мирана вон у нас до сих пор стоит возле лестницы. Хочет спуститься. Сейчас только мы спустимся с Мираной обратно. Очень аккуратно. И будем таскать с Мираной кирпич. Миран, давай спускайся. Тебя все ждут. И я тебя жду. Пойдем. Ну так, молодец. Иди вперед. Иди. Молодец. Стелил Миране вот такой вот плед. Она немного устала. И теперь я сказал ей место, она вот находится на этом пледе. Ей очень нравится он, да? Тебе нравится плед? На, Миран. Нравится. Да. Какое теперь у нее место тут? Tomorrow, could you be the one to kill my sorrows? Kill my sorrows. Maybe one night you can play the hero, even if I know it's only for show. You're no good for me, we're so bittersweet, but I still want you, I do. Baby, can't you see what you do to me? I just can't resist. Ну и вот мы закончили камин. Видите сами как. Правда, мы еще не убрали, сейчас будем убираться. Миран нам помогала, все делала. Бегала туда-сюда, очень сильно устала. Сейчас поедем домой. Такой вот камин получился. Кому понравилось видео, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Ну а с вами были Денис и Мирана. Всем удачи и всем пока.